Сергей Чихачев, Руна Капитал, управляющий партнер. Ну, здесь много есть разных элементов пользы. Во-первых, это общение с коллегами. Ну, всегда приятно встретить своих коллег, партнеров, которых не видел долгое время, и обменяться новостями, узнать, как бы, что нового. Всегда много каких-то возможностей в результате этого обмена мнениями появляется. И вторая возможность, очевидно, это посмотреть на какие-то интересные компании, стартапы. Здесь достаточно хорошего качества представлены стартапы. Организаторы конференции тщательно, видимо, выбирали. В общем, приятно увидеть новые стартапы, новые идеи. Вот. Ну и третье, показать себя, чтобы, может быть, те люди, которые сегодня еще не присутствуют здесь как стартап, может быть, они начнут делать компанию завтра и придут к нам. Но надо смотреть просто, что в IT все время происходят какие-то революционные изменения. Да? Там, собственно, 3 таких мегатренда, которые мы все время отмечаем в своих, скажем так, интервью или там, разговорах. Первый мегатренд – это мобильные девайсы. Да? То есть все пересаживаются на мобильные девайсы, и лет через 10, может быть, даже быстрее, очевидно, поголовное население Земли будет владеть смартфонами. И это полностью меняет способ потребления, вообще говоря, приложений, способ потребления контента через интернет. Вот новое поколение пользователей, там, мои дети, допустим, для них смартфон является первым девайсом. Они узнают компьютер, да, лаптоп или десктоп уже после того, как они узнали девайс. И у них как бы их паттерн, да, использования совершенно другой. Это такой большой тренд. Второй тренд – это peer-to-peer. Собственно, поскольку как бы у всех теперь есть девайсы, у всех есть доступ к интернету, да, то большое количество коммуникаций между людьми происходит именно через это. И вот социальные сети, многочисленные, любые там peer-to-peer коммуникации тому подтверждение. И третий тренд – это cloud computing, то, что вычислительные мощности, они, собственно, опять переехали как бы с десктопов на сервера, в дата-центры и к сервис-провайдерам. И теперь мы, как бы, и потребители, и даже малый бизнес может использовать вычислительные мощности и приложения, которые раньше были доступны только крупному энтерпрайзу, который мог сделать крупные инвестиции, большие инвестиции в IT. Вот это 3 мегатренда. Но на них вырастает много разных opportunities. И как бы говорить о каких-то конкретных, ну, трудно, можно просто отметить несколько областей, в которых будут большие изменения. Ну, допустим, в области образования. Сегодня была пара стартапов, которые делали инновации в области образования. И образование, очевидно, сильно изменится в связи с появлением мобильных девайсов, в связи с появлением, проникновением интернета таким большим. Другие области – это там, финансы, это здравоохранение, это сектор, скажем так, public services, да? Там тоже будут большие изменения. Что такое область? Тут надо определить. Есть бизнес-модели, которые стартапам лучше не соваться. Допустим, это прямые продажи крупным предприятиям. Да? Если стартап пытается сделать программное обеспечение там, enterprise-класса, то я бы не рекомендовал туда лезть, потому что ну, это требует огромных финансовых затрат, длинных циклов продаж. И вообще у Enterprise есть предубеждение к стартапам, потому что для них главное это не насколько продукт инновационный и эффективный, а насколько он надежный, проверенный временем и то, что называется future-proof. Да? Поэтому это, наверное, не самая удачная модель. Но тем не менее многие стартапы и в этом умудряются побеждать. Поэтому лезть нужно везде. А личный, персональный совет, наверное, такой. Сейчас очень стало, скажем так, популярным технологическое предпринимательство. В России мы видим, что там в разы увеличилось количество стартапов, количество молодых людей, которые делают стартапы. Мой основной совет, что как бы надо относиться к этому как к реально тяжелой работе. Это не прогулка, это как бы реальная тяжелая работа. Сделать стартап – это не фан. И люди, которые относятся к этому как к фану и к развлечению, они вряд ли добьются результата. Поэтому относитесь к этому серьезно. Это предпринимательство. И несмотря на то, что барьер для входа в интернет-предпринимательстве кажется намного ниже, чем в обычном, да, вот открыть магазин почему-то кажется очень ответственным поступком, да, а сделать сайт кажется очень легко и просто.
Но по большому счету концептуально никакой разницы нет. И в одном и в другом случае вы делаете некое предприятие, вы делаете некий бизнес новый. И то, что этот барьер для входа намного ниже, это не означает, что к этому можно относиться совершенно легкомысленно. Относитесь к этому серьезно.